Ты прихвати точками сначала, а потом уже обваривать. Сначала конструкцию сделаем. Жига Customs. Давай примерим сейчас. Придется дальше чуть пробивать. Вот итоги проделанной работы. Вот так теперь сбоку он выглядывает. В принципе, не так уж и громко работает. Сейчас. Ну, как бы теперь как-то так она работает. И вот так вот смотрим два дура. Не знаю, вот так. Пойдет. Да.